Пане Романе, ну і Володимир Знанський дав інтерв'ю в французькому вдані Лемонте, де він серед іншого згадав е, наступне, що перемовини другого саміту миру за участю Російської Федерації можуть розпочатися не виводячи повністю війська з окупованої території, згадуючи кордон 91-го року. Ну і також сказав основна ціль зараз е, Путіна на війні це населений пункт Покровськ. Ну много наговорил э, Верховный. Э, там и сдача территории через референдум, и э, э, давление типа мирового сообщества на то, чтобы на нас, вернее, на него, чтобы россияне присутствовали на этом мирном саммите. То есть, э, честно сказать, э, такое по, по подача информации, но ну, она немножко бессмысленная была. Почему? Потому что за теми заявлениями невозможность действий прослеживается. Но ну, никак не, может, на, на, не могут на нас кто-то давить, э, пригласить россиян на саммит, если мы сами, только не мы, это ж канцелярские крысы, э, в прошлом году вообще запустили саму тему этого саммита. Ну то есть сами его запустили, а теперь плачемся о том, что кто-то давит, чтобы мы там должны приглашать приглашать россиян. Да, скорее всего, это и было изначально стартово канцелярскими крысами, которые создавали эти платформы саммитовские. А это было изначально и запущено для того, чтобы уйти из-под ответственности по 110 по 111 статьям. Особенно по 111 за госизмену, за контакт с противником. То есть сейчас уже начинаем блеть, уже верховное, так сказать, военно-политическое руководство начинает блеть о том, что нам, оказывается, заставляют на нас же созданный саммит кого-то приглашать. Ну, как минимум, несерьезно смотрится. То есть тут больше похоже на какую-то клоунаду, а не на серьезность заявлений. Это раз. Второе отдать нашей территории через референдум. Я говорю, что это просто бессвязный набор, бессмысленный набор слов. Референдум ⁇ это больше совещательный, так сказать, механизм. Это тоже самый большой опрос. Для того, чтобы отказаться от своих территорий, это надо проводить как минимум, изменять Конституцию. Конституция меняется одним способом, то есть должно быть конституционное большинство в Раде которое должно изменить границы нашей страны. А это как минимум две сессии. То есть мы же помним, что было, когда Порошенко в свое время хотел только изменить статус Донбасса, там какой-то особый статус. Гранаты полетели в Верховную Раду. Что сейчас будет с Верховной Радой, представьте, если она будет отдавать Крым, Донбасс, там часть Херсонской, Запорожской области, Мариуполе. Да ее просто не будет, ее разнесут на кварки вместе с депутатами. То есть это тоже бездейственное, так сказать, без определенного порядка действия. Значит, заявление, оно получается бессмысленное, бессвязное, бессмысленное. Зачем их давать в эфир, непонятно. Оно, но такие заявления несут такую серьезную демотивирующую составляющую. Демотивация тем военнослужащим, которые выполняют сейчас боевую задачу. Представьте себе дончан, луганчан, допустим, крымчан, которые воюют за Донец, за Луганск, за украинский Крым. Слушать такое от верховного главнокомандующего, который допускает возможность референдума по передаче Крыма, Донбасса, россиян. То есть, когда они за что они тогда воевать будут? Смысл? Тогда им надо создавать свою армию и воевать за свою родину, малую родину, это как минимум. То есть вот эти Контроверсивные заявления лучше бы их не делать Зашить бы рот этим А лучше обломать руки Тем писателям из канцелярии Которые пишут Такого рода пасквили Верховного главнокомандующего Ему рот бы подзашить, чтобы он вообще этого не говорил Или думал, что говорил Как это бьет по Защитникам и Нашим освободителям То есть есть очень много вопросов к такого рода действиям в последнее время и к попыткам, не то что попыткам, но, а к навязыванию определенной информационной сетки, причем она ложится ж на Украину и на украинцев. То есть уже допускаем, даже не только допускаем, уже конкретно признаем то, что идем на переговоры с россиянами. Вот каким соусом кто-то давит, кто-то не давит, это третий вопрос. Конкретно э, э, с, с нашим противником э, д, договариваемся о, опять, не мы договариваемся, канцелярские договариваются, они это делают второй год. В то время, пока э, армия воюет, канцелярские договариваются с россиянами о каких-то переговорах. Переговорах, понятно, каких, сдачи нашей территории, капитуляции. Это в чистом виде. То есть за спинами, за спиной вооруженных сил Украины идут переговоры о капитуляции Украины. Это ж уже понятно, потому что технически никаких других переговоров быть практически не может. Это раз, второе уже навязывается из уст верховных военно-политического руководства навязывается идея о сдаче наших территорий через референдум. Ну, то есть э, технически невозможно это сделать, но она навязывается. То есть снимается вроде как ответственность с э, этих заявителей. Типа народ э, что-то там решил, и мы там уже берем и отдаем. То есть не личная ответственность по 11 статье, а вот такая размытая, пытаются переложить попытку капитулировать или просунуть через украинское общество сдачу территорий, переложить на сам же народ. А да, я во время этого добивают его по поднятием цены на электричество, добивают отключением электроэнергии, и Россия помогает ударами ракет. То есть есть эти, эти проблемы, есть у наших, как минимум, канцелярских Э, то есть э, их уже давным-давно надо менять. Это исполнительная власть, о которой я уже постоянно говорю. Они уже пересидели, пересидели, пересидели свои сроки, в конце концов. Их надо только поэтому менять. А, э, не говоря уже о том, что, во-первых, профнепригодность везде по всем направлениям видна этой исполнительной власти, которая, в принципе, и проспала, в конце концов, это российское вторжение. Либо, может быть, его специально готовила. Есть же и такие мнения, такое видение вопросов. Потому и смена как минимум исполнительной власти она уже давно назрела, давно созрела. Убрать их и вместе убрать вместе с этими посылами о капитуляции, о референдумах о сдаче нашей территории и так далее и тому подобное. Только разговоры о сдаче нашей территории могут привести к гражданской войне внутри Украины. Объясните вы Донецким, Луганским и Крымским которые воюют десятый год за свою малую родину, что все, эта территория уже отдается России. А что они сделают с этими отдавателями? По -по -по Подумайте, че, к чему это приведет. Я еще раз напомню, Порошенко пытался особый статус Донбасса просунуть через э, э, Верховную Раду. Как, но только, как всегда, ни один депутат не погиб, а погибли те хлопцы, полиции, которые прикрывали эту Верховную Раду от гранат. Вот где проблема. Это внутри столкнуть общество с силовиками внутренними. Вопрос, опять же, это делается по недомыслию, скудоумию или злому умыслу изначально стартово записанному, прописанному в психоматрице этих канцелярских Но это работа, это работа контрразведки. Я думаю, наши контрики над этим сейчас работают. Пане Романе, дякую вам за це звання. Нагадаю нашим глядачам сьогодні 1 серпня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашим щоденним воєнним зведенням. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24-го каналу.